Приветствую всех. Десяток человек написали на почту письма, мол, Макс, можно ли вообще в лесу постоять? Я не знаю, наверное, дети, может, какие-то молодые ребята, не взрослые люди, не охотники. В общем, Макс, можно ли поставить в лесу костер вообще даже не имея ножа? То есть вообще голыми руками, вот пришел ты в лес там или находишься ты в лесу, заблудился, нету даже какого-то маленького перочинного ножика, чтобы где-то что-то всковырнуть, что-то там отрезать. Что-то как-то где-то сделать, что бересту не подрезать, мол, смолы не наковырять, ничего. В общем, голые руки. Можно ли поставить такой костер? Можно, легко и непринужденно. Издревле такой костер ставится, называется он дикий. Сейчас я вам этот костер поставлю, вот здесь, в этом лесу. Наламываете вот таких вот веточек для начала, мелких. Они всегда сухие, тем более зимой. Это не проблема. Вот. Дальше что? Находите вот такие вот сушинки, отдельно стоящие. Вот. Они выламываются легко. Они просто стоят. Вот она сушинка. Другая сушинка. Вон они маленькие стоят, тоненькие. Эти сушинки легко валятся просто руками. Вот, берем сушину. Все, она упала. Берем ее просто. Видите, корень выломался. И тащим к себе. Весит она килограммов 5, не больше. Но может быть 6. Принесли, сейчас уложим. Растопка. Не надо искать никакую смолу там, что-то химичить. Подходите к любой березе, Вот. И вот эту вот шелупень набираете целую пачку в руки. Вот, она прекрасно горит, вспыхивает мгновенно. Вот. Просто в карман ее набираете свой. К другой березке подошли. Вот. В карман. Вот сколько ее тут много. Все, надрали пачку в руку. Идем. Торопиться не нужно. Закладываем вниз нашу вот эту вот бороду с берез, которую мы сняли, шкурку тоненькую. И маленькими палочками, поджигаем ее, естественно, не торопимся. И вот на маленьких палочках, которые отламываем с валенного руками сухостоя, вот эти вот огрызочки, вот. Не торопясь, спокойненько разжигаем себе костерочек маленький сначала. Торопиться не нужно. Все это здесь решается минутами, в любом случае, а не часами. Наломали еще маленьких палочек. Еще подложили. Пусть разгорается. Сейчас сделаем побольше угольков. И будем уже вот эти потолще палочки подкладывать. Они у нас уже заранее заготовлены. Это тоже палки отсюда поломанные, только более толстые суки. Вот эти вот. Вот они. Все это делается руками. Видите, уже запустили костерок. Уже пошло.
Вот в момент, когда он на ходу, начинаем подгружать палочки потолще. На самом деле времени прошло всего минут 10. С того момента, как мы сюда притащили вот этих вот 4 сушины тоненьких на пережиг. И вот запустили костер. Вот он у нас пошел. Сделали. Прогорит это на самом деле очень быстро. Поэтому сразу накладываем немножко вот так вот с краешку, чтобы у нас была возможность подбрасывать сюда еще пока. Вот. Ну и чтобы уже это у нас сушинки начинали гореть, перегорать, чтобы у нас уже основной костер начинал работать. Вот. Вот так вот. И продолжаем обламывать вот эти вот сучки. И запихивать вот сюда вот, постоянно давая топливо. Для того, чтобы формировались угли. Для того, чтобы костер разгорался и пережигал нам сушняк. В итоге где-то вот за 15-20 минут из обычного сучкового хлама голыми руками, без ножа, без растопки, фактически этой смоляной всякой разной, специально приготовленной, с берез ошкурка, подняли неплохой костер, который нам теперь будет вот постоянно пережигать сам себе дрова. Все, вот он разгорелся. Сейчас все это будет идти дальше, дальше. Можно сделать такую клетку из 6 жердин. Больше дров просто будет, и все. Так что костер можно сделать очень быстро, фактически без дров, используя просто стоячий валовый сушняк и с него же вот эти вот обломанные сучки для растопки. Плюс берестяная шкурка. Все, костер попер. Говорю, сверху можно положить еще 2 жердины вот так вот клеткой. Пусть перегорают. То есть пока костер разгорается, еще тащите себе дрова. В итоге у вас дров есть. Есть костер, есть чем обогреться, есть где обогреться уже. Все, можно делать свое дело уже дальше. Если костру не хватает первой одной или 2 загрузочек изначально для того, чтобы пережечь первые вот эти вот 3 тоненьких жердинки, ничего страшного, идете в лес, наламываете сучков, вот таких вот длинненьких, и просто подсовываете вниз немножко этих сучков. Их даже ломать, собственно, не надо. Они горят, пережигают дальше, сгорают. Вы просто берете эту пачечку, туда немножко подталкиваете. В общем, задача такова: просто пережечь сам себе дрова. Вот, как это делается. Главное все это вот запустить. Да, такая конструкция смешная у него, но это работает. Это абсолютно нормально и спокойно работает, когда не хочется возиться, когда нужен просто бросовый такой ходовой костерок. Без применения каких-либо инструментов вообще. Вот он есть, вот он горит. На нем можно приготовить, на нем можно подсушиться немножко. Все нормально, все в порядке, проблем нету никаких. Костер из стоячего сушняка, поваленного руками, с наломанными веточками
И берестяной бородкой, шкуркой так называемой, которая просто, то есть даже бересту снимать не нужно. Все, одна спичка и костер готов.